Кто носил диадемы, запечатленные на исторической фотографии? Что с ними стало после революции? И какие интересные факты о них известны? Эта знаменитая фотография сделана в 1920-х годах, когда большевики решили наконец навести порядок в сфере учета художественных ценностей. Вовсе не любовь к прекрасному двигала ими. Дело в том, что разворованное в революцию стало всплывать на заграничных аукционах. Это привело к международному скандалу. К тому же разруха и голод от гражданской войны требовали немедленного пополнения бюджета. Учтенные ценности продолжат распродаваться за границу, но уже законной советской властью. А многие изделия будут разобраны и переплавлены. Сегодня я расскажу вам о тиарах и диадемах, которые видны на этом фото. Их здесь 13. Некоторые сохранились до наших дней, других больше не существует. В России же осталась только одна. Какая? Скоро узнаем. Итак, тиара номер 1. Она называется «Русская красавица». Такое название, строго говоря, она получила уже после своего исчезновения, когда в 80-е годы по ее мотивам советскими ювелирами была создана реплика. Оригинальное же украшение авторства Карла Болина было конфисковано большевиками после бегства за границу его тогдашней хозяйки, вдовствующей императрицы Марии Федоровны. В 1927 году его продали с молотка аукциона Кристис. Диадема пройдет через руки нескольких владельцев, например, герцога Мальборо, купившего его для своей жены Глэдис Мэри Дикон. Наконец, в 1970-х ее хозяйкой станет Имельда Маркос, первая леди Филиппин. Известно, что сокровище и сейчас находится в Центральном банке этой страны. Любопытно, что такой дизайн был очень популярен в королевских домах Европы. Например, британская королевская семья и поныне обладает похожим украшением. Следующее ювелирное произведение – это большая бриллиантовая диадема. Первой ее хозяйкой была Александра Федоровна, жена Николая I. А вот супруга его правнука Николая II, которую тоже звали Александрой Федоровной, стала последней ее обладательницей. После революции большая бриллиантовая диадема была продана на аукционе, и след ее затерялся. Не исключено, что стоимость 113 крупнейших жемчужин и огромного количества бриллиантов перевесила историческую ценность предмета, и реликвия могла быть разобрана перед продажей. О тиаре номер 3 практически ничего не известно. Есть лишь вот эта фотография из каталога профессора Ферсмана «Алмазный фонд СССР», составленного в 1920-е. Здесь помимо тиары в кадре еще и ожерелье с браслетом. Описание двух последних имеется. Они принадлежали еще Екатерине II. А вот о тиаре ни слова. Могла ли великая императрица носить и ее? По стилю не похоже. Если у вас есть информация или соображения на этот счет, напишите в комментариях. Неясна также и дальнейшая судьба жемчужно-бриллиантового чуда. Едем дальше. Под номером 4 определенно жемчужная диадема супруги Александра III. Сохранились портреты императрицы в этом прекрасном украшении. Эта круговая диадема с жемчужными лучиками напоминает корону сказочной принцессы. Что стало с ней, неизвестно до сих пор. Номер 5 – тиара необычной формы, известная под названием «Лучистая диадема» Елизаветы Алексеевны. Она принадлежала супруге Александра I. Именно в лучистой диадеме императрица позировала Джорджу Доу и еще одному художнику, имя которого до нас не дошло. Эффектное украшение полюбилось и последней императрице Александре Федоровне. Она позировала в нем как для живописных полотен, так и для фотографий. А вот следующее произведение Александра Федоровна получила не в наследство, а в качестве подарка от любимого супруга Николая II. Чередование арок и бантов напоминало французский стиль времен Марии Антуанетты, а доминантой украшения был бесподобный колумбийский изумруд в 23 карата. Куда делась диадема после убийства царской семьи, остается загадкой. Не устали? Рассказ о самых впечатляющих экземплярах еще впереди. В самом центре расположилась, пожалуй, самая необычная из представленных тиар. Она называлась «Колосье». Похожий венец из золотых с бриллиантами злаков украшал когда-то голову самого Наполеона Бонапарта. Возможно, именно он и вдохновил ювелиров из мастерской братьев Дюваль на создание этого шедевра. Носила украшение вдовствующая императрица Мария Федоровна. Ну а новая власть сокровища продала на лондонских торгах в 1927 году. Приобретатель неизвестен.
Самой загадочной из представленных тиар является следующее. О ней неизвестно вообще ничего. Сохранилось только фото, которое позже раскрасили, сделав вставки синими. Однако какого они были на самом деле цвета, мы не знаем. Как не знаем ничего ни о заказчике, ни об авторе этого произведения. Красота загадочного изделия плюс интрига вокруг него вдохновили современных мастеров на создание реплики. Хотели бы иметь такую. Номер 9. Ставшая популярной во всех королевских домах мира корона-кокошник. Именно этот традиционный головной убор и напоминает диадема. Сходство, на мой взгляд, достаточно отдаленное, что не помешало названию прочно закрепиться за этой моделью. Похожие украшения на собственную свадьбу надевали очень много невест из европейской аристократической элиты. Наш же кокошник, принадлежавший некогда матери Николая II, бесследно исчез после эмиграции хозяйки. 10-я по счету тиара – одна из самых старых на этом фото. Она принадлежала еще супруге Павла I. Фундаментальное произведение в стиле классицизма было сплошь усыпано бриллиантами. Ну а главную роль исполняли 5 крупных сапфиров, центральный из которых весил 70 карат. Судьба тиары также неизвестна. Самое драматическое произведение значится в нашем списке под номером 11. Это венчальная диадема Романовых. Как и предыдущая, она была сделана для Марии Федоровны в начале XIX века. В течение 100 лет ее надевали на свою свадьбу все невесты из императорской фамилии. Ни одна из них не обрела счастья. У одних не сложилась семейная жизнь, а судьбы других оказались навсегда исковерканы огнем революции. Такое совпадение, однако, не умаляет художественной ценности шедевра. Невероятный дизайн диадемы представляет собой композицию из бриллиантов разной огранки. Едва уловимые цветные оттенки камней производят грандиозное впечатление. Эта тиара единственная не просто сохранившаяся, а еще и оставшаяся в России. Она и сегодня хранится в алмазном фонде Московского Кремля. 12-я тиара – это работа ювелирного дома Фаберже конца XIX века. Заказчицей была Мария Федоровна, супруга Александра III. Черно-белая фотография не способна передать красоту вставок. Это прекрасная нежная бирюза. Украшение фигурирует в описях 1920-х годов, а затем след ее теряется. Некоторое время ее отождествляли с тиарой принцессы греческой Ольги Константиновны. Однако при сравнении становится понятно, что дизайн другой. И, наконец, последняя, 13-я диадема. Ее изготовил Фридрих Кехле в 1894 году. По его фамилии украшение и стали называть диадемой Кехле. Она была частью роскошной сапфировой парюры молодой императрицы Александры Федоровны. О том, как выглядел этот умопомрачительный набор украшений, мы можем судить по сохранившимся портретам супруги Николая II. Некоторые из них весьма любопытны. Например, на этих двух полотнах императрица изображена в одном и том же одеянии и с абсолютно одного и того же ракурса, но двумя разными художниками – Константином Маковским и Фридрихом фон Каульбахом. Объяснение просто. В те годы портреты часто писали не с натуры, а по фотографии. Видимо, это было удобно августейшим особам, чтобы не тратить время на многочасовое позирование в тяжеловесных регалиях. А вот другой живописец, имя которого до нас не дошло, по всей вероятности, выполняя заказ черно-белой фотографии, не был должным образом проинформирован, какого цвета были камни в тиаре Кехле. Получился вот такой конфуз – рубины вместо сапфиров. Неизвестно, что на это сказал заказчик, но, по-моему, портрет все же получился великолепным. На этом все, друзья. На нашем канале вы найдете целую серию коротких и длинных видео об украшениях с историей. Заходите в раздел «Плейлисты». До новых встреч!